Костер. Во время одной из своих многочисленных таежных вылазок я вдруг поймал себя на мысли, что костер на какое-то время превращает любую поляну в уютный теплый дом, а тебе дает статус гостеприимного хозяина. Когда ты идешь по тайге и в подступающей темноте вдруг видишь трепещущий огонь или просто отблески костра на деревьях, ноги сами несут тебя в его сторону. Костер в тайге означает много всего. Еду, тепло, спокойный сон, а в некоторых случаях и жизнь. Но главное – общение. Где есть костер, там есть люди. И это звездное небо над головой. Звезды кажутся так близко. Протяни руку и достанешь. Это просто потрясающе. Совсем безлюдной тайги не бывает. Но все же, встретить человека и спокойно, без спешки пообщаться, здесь случается не всегда. Отец моего товарища всю жизнь соболевал в Забайкальской тайге. У него был свой участок в сотни километров от поселка, а у его друга участок был в 150 километрах. И иногда они ходили друг к другу в гости, но чаще встречались где-то на середине пути, у костра, и общались. Проходили по 20 километров по зимней тайге только для того, чтобы поговорить. Просто потому, что человек не может без человека. Только самые нелюдимые люди могут спокойно жить без общения. Костры, они как люди. У каждого свой характер. Один вспыхивает как порох, быстро и жарко. От такого недолго и пожару случится. Другой горит себе и горит потихоньку, согревая сидящих с ним рядом. А третий и вовсе еле тлеет. Такие называют дежурными. Существует целый свод неписанных костровых законов, которые в тайге знает и соблюдает каждый. Например, потому как ты вышел к костру, о тебе моментально составят мнение. Пришел с дровами – одно дело. Пустыми руками – совсем другое. Конечно же, тебе дадут место у огня в любом случае. В тайге не принято прогонять гостей. Нальют чаю и предложат еду, как принято. Но место у костра дают любому человеку. А вот ходят по тайге не с каждым. У костра не бывает твоей и моей еды, всегда в общий стол. Кто чем богат, тем и делится. Тайга в целом очень недружелюбная к человеку среда. Мы здесь лишние. И костер объединяет нас, делает сильнее. Однажды в горах Алтая я ночевал на берегу таежной реки. Встал лагерем, развел костер и принялся варить чай. Через полчаса из темноты к костру сначала выскочили собаки, а следом за ними и двое парней верхами. Они молча устроились у огня, лишь кивнули в знак приветствия. Достали из мешка мясо, покормили собак, пристроили над огнем большой котелок и принялись готовить. Мы так и поужинали в полной тишине. Я смотрел на них. Они чутко вслушивались в ночь. Утром, когда я проснулся, один из них варил чай, а второй куда-то исчез. Увидев меня, парень улыбнулся. «Я Серега, а ты?» Путник Сереги Иван приехал через час. Привез с собой молока и мясо, положив это все у огня. «Это тебе». Я растерялся тогда. Вроде не просил, да и неудобно как-то. «Зачем? Сколько стоит?» Иван рассмеялся. «Как зачем? Есть. Ты ведь человек, значит, хочешь есть. Вот и ешь». Денег они не взяли, только головами покачали и уехали. Был и другой случай, когда к моему костру в кромешной темноте вышли двое. Парень и девушка. Замерзшие, промокшие, объеденные комарами и страшно голодные. Оказалось, что они 3 дня плутали по тайге, отбившись от группы таких же, как они, неопытных грибников. На вопрос о том, искали ли их товарищи, ребята переглянулись и пожали плечами. Горе грибников я накормил, напоил и утром вывел к людям в деревню.
шел и думал о том, что главный закон не бросать своих нынче соблюдают далеко не все. Да что там не соблюдают, помнят о нем немногие. Сколько раз я сам вот так выходил к костру, сколько кружек душистого чая было выпито за ночными разговорами и не сосчитать. Но свой самый первый настоящий костер не забуду. Он случился со мной на первой серьезной рыбалке, когда отец меня взял с собой на ночную рыбалку. Мне было 8 лет. Я сидел у костра и с замиранием сердца слушал байки, глядя в пламя. Запах костра, его потрескивание, тихий говор сидящих вокруг взрослых мужиков, вкус ухи. В общем, тогда я и прикипел к этому образу жизни. И я считаю, что такой первый костер должен случиться в жизни каждого мальчишки, который хочет вырасти и стать настоящим мужиком.